В тот месяц май, в тот месяц мой, во мне была такая легкость, и, расстилаясь над землей, влекла меня погода летность. Я так щедра была, щедра счастливым предвкушенье пения, и с легкомыслием щегла и опускала в воздух перья. Но, слава Богу, стал мой взор и проницательней, и строже, и каждый вздох, и каждый взлет обходится мне все дороже. Я вижу, как грачи галдят, над черным снегом нависая, как скучно женщины глядят, склонившиеся над вязанием. И где-то, в дудочку дудя, не соблюдая клумб и грядок, чужое бегает дитя и нарушает их порядок.